Если вас эта песня зацепит, я думаю, мне ее удалось полностью восстановить, поплачьте вместе со мной. Хасбулат удалой, бедноса клятвая, золотою казной я осыплю тебя, саклю пышно твою разукрашу кругом, стены в ней обовью я персидским ковром. Галуном твой бешмет разошью по краям, и тебе пистолет мой заветный отдам. Дам старее тебя, тебе шашку с клеймом, дам лихого коня с кабардинским тавром, дам винтовку мою, дам кинжал базалой, лишь за это жену ты свою мне отдай. Ты уж стар, ты уж сед, ей с тобой не житью. На заре юных лет ты погубишь ее. Тяжело без любви ей тебе отвечать, и морщины твои не любят целовать. Видишь, вон я Мансу моет берег крутой, там вчера я в лесу был с твоею женой. Под чинарой густой мы сидели вдвоем, месяц плыл золотой, все молчало кругом. Играла река перекатной волной, и скользнула рука по груди молодой. Мне она отдалась до последнего дня, и Аллахом клялась, что не любит тебя. Крепко шашки сжимал Хасбулат рукоять, и, схватясь за кинжал, стал ему отвечать. Князь, рассказ длинный твой ты напрасно мне рёк, я с женой молодой вас вчера подстерег. Береги, князь, казну и владей ею сам, за неверность жену тебе даром отдам. Ты невестой своей полюбуйся, поди, она в сакле моей спит с кинжалом в груди. Я глаза ей закрыл, утопая в слезах. Поцелуй мой застыл у нее на губах. Тут рассерженный князь саблю выхватил вдруг. Голова старика покатилась на луг, с ревом бешеным друг, ударяясь в волну, князь-убийца прыгнул, и пошел он ко дну. Стало тихо вокруг, дремлет берег крутой, лишь играет река перекатной волной. Стало тихо вокруг.
Дремлет берег крутой, лишь играет река перекатной волной. Вот так-то. Побуждение забрали 3 жизни. Никогда такого не допускайте. Всегда понимайте, что вами руководит.